Друзья, это второй день. Так, ребята, золотое правило. Моем тыльную сторону плитки. Протираем, спыливаем, так сказать. Друзья, это второй день нашего проекта. Сейчас наша задача вырезать проемы для телевизора, также для камина. Биокамин будет здесь. Внутри ниши телевизора не будет облицовываться, просто мы делаем вырез проема и все. А вот внутри камина будет облицовываться со всех сторон. Вот. Наша задача здесь вырезать. Также запилить под 45 градусов все внутренние углы. Также облицовать внутреннюю часть. Вот. Поэтому сейчас мы размечаем, будем делать отверстия в углах. Далее уже будем сухорезом резать. Посмотрите на видео, как это будем делать. Вот, в принципе, вот такая задача на сегодня. Поехали. Ты меня снимаешь, да?
Итак, друзья, вот и завершили наш очередной объект. Смотрите, это получается камин и ТВ-зона, 2 в 1. Также здесь у них стоят полочки и здесь шкафчик. Вот, плитка использована широкоформатная, 1200 на 2700, 278. Вот, здесь заусовку сделали, камин вырезали, поставили, все входит, все устанавливается, поэтому обратно убрали. Все швы внутренние, наружные сделали. Здесь у нас использовался клей двухкомпонентный, эпоксидный. Межплиточные швы здесь использовали эпоксидный клей и такой. Их заколировали под цвет, чтобы было идеально подходило. Вот. Сейчас у нас завершение объекта, и сейчас убрались, и мы поехали. Если вам нужна облицовка такого камина или ТВ-зоны, обращайтесь к нам, мы с удовольствием вам это выполним. Срок работы это было 3 дня. Поехали.